Ребят, всем привет! Мы с Игорем столкнулись с одной проблемой. Когда разгоняешься 30 км в час и выше, стоит гул. Разобрали мы с Игорем редуктор, и стоит внутри такой подшипник в глухом гнезде. И его очень проблематично оттуда достать. Старый подшипник надо оттуда как-нибудь выпрессовать. Для этого есть специальные съемники. Но мы с Игорем не ищем легких путей. Да, Игорь? А ну что мы сейчас будем делать? Рассказывай. Для этого нам понадобится обыкновенный болт с гайкой. Просто-напросто надо вставить подшипник и приварить гайку сваркой к подшипнику. Ребят, чтобы во время сварки не попала окалина, возьмем фольгу и все это дело аккуратненько обмотаем. Ребят, ну все, Игорь вот так вот обварил гайку. Теперь берем ключ и обкручиваем. О. Уа, видишь, Все, ребят, подшипник выпрессовали. Сейчас берем новый, где там новый лежит. И запрессовываем. Здесь, конечно, все надо почистить, окалины все убрать, продуть компрессором. Да? О. Спасибо, Львович. Нравилось. Ребят, слишком долго размусоливать не будем. Берем новый подшипник, запрессовываем его в глухое гнездо, собираем, заводим, посмотрим результат. Ребята,